нашего любимого города Пензы. Для нас, коренных пензенцев, Родина начинается именно отсюда, с этих улиц и площадей, с этих скверов и парков. Здесь мы делали первые шаги, получили первые яркие впечатления своего детства. В этом городе мы взрослели, учились, влюблялись, обретали уверенность и жизненный опыт. Поэтому мы так любим свой родной город, работаем изо дня в день, чтобы сделать его еще более красивым, уютным и современным, чтобы сохранить его исторический облик, уникальность и привлекательность. Мы гордимся городом трудовой доблести, нашей красивой Пензой, своими выдающимися и великими земляками. Один из них – знаменитый русский историк Василий Осипович Ключевский одной фразой определил, в чем заключается сила нашего государства. «В России центр на периферии», – написал он, имея в виду, что сила нашей России начинается с таких городов, как Пенза, с провинции. Потому что именно здесь находятся люди, которые умеют трудиться, жить дружно и целеустремленно, открывать новые горизонты и удерживать стабильность в трудные времена. Большая Россия сильна регионами. Мы, пензенцы, наследники поколения победителей. Мы унаследовали характер, мужество, стойкость, духовное величие наших предков. Мы хранители огромного культурного наследия, традиций духовности, исторической памяти о героях и подвигах разных времен. Дорогие друзья, в этот праздничный день выражаю признательность нашим уважаемым ветеранам, нашим почетным гражданам города Пензы, которые создали основы сегодняшнего облика нашего города, экономики и социальной сферы, культурных и спортивных достижений. Благодарю представителей трудовых коллективов и творческих работников за добросовестный профессиональный труд. Спасибо всем пензенцам, развивающим и улучшающим наш родной Сурский край. Желаю всем вам, уважаемые пензенцы, крепкого здоровья и благополучия, успехов и процветания, любви и радости, мирного неба над головой. Помните, что все мы дети России. Берегите свою страну, свой город и то, что во все века делало нас великим и сильным народом. Будьте счастливы! С праздником! С Днем города!